Вкусного всем! Сегодня познакомим вас со знакомым итальянской пиццей, но с множеством нюансов, которые вы, скорее всего, не знали. Это и рецепт тонкого теста, вот совсем тонкого, и при этом такого же вкусного, как неаполитанская пицца. Секреты, как сделать томатный соус не кислым, не применяя сахар, несколькими способами. И как приготовить старейший рецепт пиццы, известный человечеству как первый печатный рецепт пиццу Романа детали по ходу приготовления. Поехали! Начнем с теста, конечно. С теста для классической неаполитанской пиццы. Ничего сверхъестественного. Вода, мука, дрожжи и соль. Неаполитанская пицца не просто классика. Считается, что Неаполь родина пиццы. Хотя тут готовы поспорить другие регионы Италии. Но мы не об этом. Приступим для начала теплую и обязательно теплую, не ниже 20 градусов в воду смешаем с солью. Соотношение муки, воды, соли и дрожжей крайне важная вещь не только для теста пиццы. Миска должна быть достаточно большой. Сюда пойдет и мука для первичного смешивания, треть которой мы и добавим. В идеале распушите ее через сито. Хорошенько перемешаем, чтобы не было комков получится тесто консистенции жидкой сметаны. Теперь берем дрожжи и будем их растирать между пальцами над тестом. Дрожжей совсем немного в рецепте неаполитанской пиццы, но их будет вполне достаточно. И метод перетирания их над тестом руками – старинный неаполитанский способ. Крупинки дрожжей все до последней попали в тесто и теперь перемешаем. Добавляем оставшуюся муку и вымешиваем в миске первичное тесто. До момента, когда оно начнет отставать от стенок. Далее, если позволяет миска, можно продолжать в миске или на присыпанной мукой чистой поверхности. Мять, но без излишнего давления, необходимо минут 15. Такая вот примерно норма, кстати, та же итальянская традиция предписывает делать это исключительно правой рукой. Кстати, вы можете проверить в это время, заработали ли уже дрожжи. Разрежьте тесто, и если структура уже имеет пузырьки воздуха, значит вы на верном пути. Через 15 минут вымешивания теста у вас будет вот такая поверхность. Гладкая, мягкая, пластичная, не рвущаяся. Положите тесто в емкость для первичного выстаивания для подъема по итальянски пунтата. Лучше всего это делать в духовке без нагрева. Там нет сквозняков и постоянная температура. Конечно, в квартире должно быть достаточно тепло, градусов 25, иначе придется прогревать духовку на 2-2,5 часа, так как дрожжей у нас немного. Пока оно поднимается, подготовим другой вариант теста для тонкой пиццы. То, что любят многие. Много начинки и минимум теста. Ингредиенты почти такие же. Мука, вода, дрожжи и соль. Но появляется сахар и оливковое или другое растительное масло. В теплой воде, как и в прошлый раз, растворяем соль, сахар, дрожжи, их больше, чем в неаполитанской пицце, и оливковое масло. Вымешиваем их до полного растворения, но не дольше, чем 5 минут иначе соль начнет повреждать дрожжевые клетки. Наличие сахара и большого количества дрожжей заставит тесто более энергично подниматься и бродить, чтобы затем при раскатывании вы могли раскатать его до минимума, и оно уже не поднималось в момент выпекания пиццы. После растворения добавим треть муки, создадим тесто без комков в консистенции сметаны, а затем добавляем остальную муку. Далее повторяется этап вымешивания в миске, пока тесто не начнет отставать от стенок. Если вы вымешиваете в миксере, скорость не выше второй. Если тесто все же жидковато и липнет к стенкам, добавьте совсем немного муки, с горсть примерно, и продолжайте мешать. При необходимости добавьте еще горсть, не переборщите. Тесто не должно стать ломающимся. После 15 минут вымешивания оно становится как теплый пластилин. Мягкое, пластичное, не рвущееся, с гладкой текстурой поверхности. И отправляем его тоже в духовку подыматься на меньшее время, полтора-два часа. После выстаивания достаем тесто для неаполитанской пиццы. Оно раньше отправилось подыматься. Видите, оно в два раза увеличилось в объеме. Мы его обомнем без излишних нагрузок с минуту-две вымесим. Аккуратно. И разделим на 4 части. Весом 150-200 грамм каждый. Так удобно будет и выстаивать второй раз, и раскатывать затем перед выпеканием. Каждую пиццу отдельно. Из каждой части сформируем шарик, загибая края пласта вовнутрь. Кто делал моцареллу, знает этот способ. Он абсолютно аналогичен традиции формирования шариков в моцареллы покладем шарики в чистую емкость, с учетом, что затем они увеличатся в размерах примерно в два раза. Сверху накроем пленкой без зазоров и отправим в холодильник, проходить ферментацию не менее 12 часов, а можно и на несколько суток. Кстати, утверждают, что после такой ферментации тесто становится менее калорийным. И то, что доказано, гораздо более вкусным и пластичным, что хорошо для пиццы. По сути, ту же операцию проделываем с тестом и для тонкой пиццы. Также обминаем, оно кстати увеличилось почти в три раза в объеме. И также чуть-чуть вымесим и разделим на те же четыре части, которые будем формировать в шарике. Но с небольшой разницей, мы шарики будем укладывать с большим зазором, они увеличатся почти в четыре раза за сутки. И также накрыв пленкой будем выдерживать от 12 часов до двух-трех суток в холодильнике. На следующий день достанем тесто. Слева тесто неаполитанской пиццы. Справа для тонкой пиццы. Справа, как вы видите, оно гораздо больше поднялось. Там и больше дрожжей было. И сахар. Процессы проходят быстрее. Постояв сутки, внутри шарика проходили процессы брожения. И образовалась вот такая глютеновая сетка. Красиво? Тесту необходимо дать постоять как минимум 30 минут до раскатывания, чтобы нагрелось. И пришло время делать соус. Двумя способами. Из домашнего томатного пюре и из пассат. Томатной итальянской пасты, которую можно приобрести в магазине. Для этих рецептов будет необходима соль, сода, лук и чеснок, сушеный базилик и сушеный орегано. И оливковое масло. Или любое растительное, но без резкого вкуса. Первым приготовим соус для неаполитанской пиццы. Нарежем лук кубиками. Особо не старайтесь, потом мы все это перемелим в блендере. И сразу начнем приготовление. В небольшом сотейнике нальем масло, разогреем его, добавим лук и будем тушить на малом огне до мягкости. Когда лук поменял цвет на белый, до того как начал жариться, добавляем чеснок, выдавленный через пресс, два зубчика, томатное пюре, домашнюю пассату, рецепт есть на нашем канале, Заготовьте ее летом и у вас весь год будет под рукой пюре с вкусом, запахом и цветом летних помидоров. Вот ей богу правда, запах у пюре обалденный, настоящий. А для неаполитанской пиццы такое пюре идеал. Чтобы пюре было не как сок, а как будто кусочками помидор. Добавьте чайную ложку орегано, чайную ложку базилика, пол чайной ложки черного перца молотого и соль. Перемешаем и будем тушить минут 40. Уваривая массу заодно на огне самом малом, чтобы ели бульково. Попробуйте на кислотность. Вкус если кисловат, а он будет кисловат в 90% случаев потому что даже не все итальянские помидоры сладкие. Если кисловат, добавьте щепотку 2 соты. Она тут же уберет кислоту и сделает соус воздушным. Удивительно, но одна щепотка соуса убирает до ноля кислотность почти литра соуса. Все. Теперь его необходимо пюрировать, но не полностью убирая кусочки. Как будто вы перетирали его, а потом устали. То есть кусочки кое-где должны встречаться. Так требует традиция неаполитанской пиццы в которой томатное пюре по часто заменяют на перетертые консервированные помидоры в собственном соку и соус варят на них отложили этот соус, будем делать второй вариант. На магазинской итальянской пассате. Это похоже на домашнее пюре, но более жидкое. Его выливаем в сотейник, добавляем оливковое масло, те же орегано, базилик и соль. Перемешиваем и будем уваривать минут 20. Это по сути тот же рецепт, только без лука, более упрощен. Добавим чеснок вместе с щепоткой соды. Кстати, пассату можно заменить вываренным домашним томатным соком. Выварите его раза в два и получится почти то же самое, что продают в итальянских магазинах под названием Посада. Пышный соус номер два по упрощенной технологии готов. Готовим непосредственно саму пиццу Романа. Ингредиентов немного, тесто, соус, в нашем случае 2 для сравнения. и два варианта теста: анчоусы, моцарелла и оливковое масло. И не забудьте поставить прогреться духовку до максимальной температуры, что у вас есть. В идеале пиццу выпекают при температуре не менее 300 градусов. Но мы расскажем, как это сделать в идеале дома, не имея при этом эти 300. Начнем конечно, с теста. Проверьте, духовка уже должна быть прогрета. Это важно. Начинаем с классического теста для неаполитанской пиццы. В шарик теста левой рукой лишь формируя бортик и поворачивая, а правой растягивая тесто. Таким образом вы формируете круг, оставляя на бортике около сантиметра и выгоняя пузырьки воздуха из теста. Примерно так формируют пиццу в пиццериях Неаполя и не только. Вообще считается, что для формирования пиццы необходимо использовать только правую руку. Видимо, мусульманское влияние сказалось. Неаполь с давних пор был мостом между христианским и мусульманским миром. Кстати, остальные шарики теста вы можете заморозить в морозилке на месяц или держать в холодильнике до 5 дней, до момента, когда они вам понадобятся. Когда создали круг около 20 см, выкладываем его на смазанную маслом тарелку. В идеале на форму, в которой вы будете выпекать. Покрываем соусом. Для этой пиццы я взял первый, в котором больше овощей и домашняя посада. Сверху соуса выкладываем анчоусы, немного, они очень соленые, и если их выложить больше, будет слишком соленая пицца. И добавляем кусочки моцареллы. Можно большими кусками, моцарелла прекрасно плавится и совершенно не соленая по вкусу. Поэтому другие сыры в эту пиццу не идут. Кстати, если моцарелла влажная, дайте ей подсохнуть перед выкладкой на пиццу и сразу отправляем в духовку. Иначе тесто расстоится и подымется, сделав толстую корочку. Сдвинув с тарелки на смазанный маслом поток. У меня пицца выпекается по программе. В старой духовке я прогревал ее до 250 градусов. Затем выставлял пиццу на поддоне на дно камеры духовки. Выпекать 7-10 минут до зарумянивания теста по бортику и расплавления сыра. Кстати, в оригинале в дровяной печи пицца выпекается почти при 500 градусах всего каких-то минут полторы. Тот же самый процесс повторяем с тонкой пиццей. Только раскатывать будем скалкой. Это важно, при том, что неаполитанскую по традиции категорически запрещено раскатывать скалкой. А в этой пицце необходимо. Мы выгоняем пузырьки из толщи теста, замедляя процесс брожения. И во время выпекания она не увеличится в толщине. Также на тесто выкладываем соус. Внешне он почти такой же. Хотя дети утверждают, что по вкусу на домашней пассате и с луком он вкуснее. Те же анчоусы и моцарелла. И в духовку на 5-7 минут. До расплавления сыра и подрумянивания бортика. В идеале бортики пиццы имеют цвет леопардовых пятен, то есть неоднородное потемнение. Это считается верхом шика при выпекании неаполитанской пиццы. Рецепт этой пиццы внесен в список нематериального наследия ЮНЕСКО. На вкус солоноватая за счет анчоусов и молочная за счет моцареллы. Вкусное сочетание вкуса хлеба, сыра, соуса и привкуса анчоусов. Посыпается по традиции рукколой, в отличие от, к примеру, маргариты, которую посыпают свежим базиликом бортик пиццы приподнят на 1-2 см. Все как в идеальной неаполитанской пицце. Само тесто мягкое и с слегка хрустящей поверхностью. Толщина корочки по кругу около 3 мм. А вот корочка тонкой пиццы гораздо тоньше, миллиметра два, хотя с ней и сложнее возиться. И выкладывать тесто желательно сразу на поддон, но оно стоит того, особенно для любителей тонкой пиццы. Приятного аппетита! Бон аппетитто! А вам спасибо за просмотр, ждем вас на нашем канале Корчма, подписывайтесь и будьте здоровы!